Sarve Gaurachandra Radhikaya Tadali. Sit here. Krishnaya Krishna Bhaktaya Tanabhaktaya Namona. A bit more so people can hear. First of all, I offer pranams to our Gurudev, Vishnu Padre Dandi Swami Sabhakti Vedanda Rayan Goswami Maharaj. All devotees, thank you for coming. Всем преданным спасибо, что пришли. So, who is coming first time now? One. Vegetarian? Вегетарианка. Okay. So, who is Supreme Lord? We cannot understand by our own efforts. Мы не можем понять, кем является Верховный Господь с помощью наших собственных усилий. He is transcendental. Он является трансцендентным. So cannot see him by material eyes or senses. Поэтому мы не можем увидеть его с помощью своих материалистичных чувств. Therefore, we have no way of knowing him by our own effort. Поэтому у нас нет возможности познать его с помощью наших собственных усилий. But he is very kind, so he comes to this world to reveal himself. Но он очень добр, поэтому он приходит в этот мир для того, чтобы проявить себя. 5,200 years ago, Supreme Lord personally came to this earth planet. И 5,200 лет назад Господь пришел лично на эту планету Земля. Is it possible, gentlemen? Это возможно, Джана? Возможно. Probably. Конечно, да. Why not? Jesus comes, Muhammad comes. Why not Supreme Lord Himself? Почему нет? Иисус приходил, Мухаммед приходил. Почему не может прийти сам Верховный Господь? So, He revealed His form to the vision of the people of this world. И Он явил свою форму видению людей этого мира. And by hearing about Him, people can understand Him. People can develop love for Him. И слушая о нем, люди могут понять его и могут развить любовь по отношению к нему. By hearing about him, mind becomes very attached to him. Слушая о нем, ум, когда мы слушаем о нем, то наш ум очень сильно привязывается к нему. Okay, so when Krishna came, his devotees also came. И когда Кришна приходит, то и его преданные приходят вместе с ним. In the spiritual world with the Supreme Lord are many eternally liberated souls. И в духовном мире вместе с Господом находятся вечно освобожденные души. Okay, so when he comes, they come with him. И когда он приходит, то и они приходят вместе с ним. Amongst the perfected souls, the five Pandavas are very famous. И среди совершенных душ пять пандавов очень знамениты. Close the window. Anangapriya, close the window. So, Yudhishthira, Bhimsen, Arjuna, Nakula, Sahadeva. Yudhishthira, Arjuna, Nakula, Sahadeva, Bhimsen. Bhim. Of these, Arjuna is most famous. И из этих пяти Арджуна наиболее знаменит. Why Supreme Lord personally spoke to him Bhagavad Gita? Почему? Потому что Верховный Господь лично произнес для него Бхагавад Гиту. So all five brothers, wonderful. И все эти пять братьев прекрасны. So their appearance also described in Mahabharata. И их явление также описывается в Махабхарате. There were three brothers. Было три брата. Dhritarashtra, Pandu, and Vidura. Dhritarashtra, Pandu и Vidura. Okay. Dhritarashtra was blind. Dhritarashtra был слепым. Pandu was the most qualified. Из всех из них Панду был наиболее квалифицированным. Dhritarashtra was the oldest, but he was blind, so he could not become king. Несмотря на то, что Dhritarashtra был старшим братом, но из-за того, что он был слеп, он не мог стать царем. So, Pandu had, so Dhritarashtra had one wife, Gandhari. И у Dhritarashtra была одна жена по имени Гандари. She had 100 sons and one daughter. У нее было 100 сыновей и одна дочь. Pandu had two wives. А у Панды было две жены. Madri and Kunti. Madri и Kunti. So Pandu like renunciation. Means? He likes renounced life. И Панду он принял отречение. So he was living in forest area. И он жил в лесу. So he would like to go hunting.
ему нравилось ходить на охоту. No, in the forest many dangerous animals like мишкас. В лесу очень много опасных животных. Lions. Львы, медведи, тигры, кролики. So they would free, remove all bad animals from the forest. Ну, то есть таким образом он как бы изгонял из этого леса всех таких опасных зверей. So one day he saw husband and wife deer. И однажды он увидел в лесу оленей, мужа и жену. And they were enjoying sex life. И они наслаждались половыми отношениями. So Pandu shot the male deer. И Панду выстрелил в оленя. So then he heard a human cry. И тогда он услышал человеческий плач. He went and saw that that deer was actually Rishi. И он отправился посмотреть и обнаружил, что на самом деле этот олень был Риши, мудрецом. So Rishi said, because we have no house, then when I want to enjoy with my wife, we take animal forms. И этот Риши сказал. Otherwise, people would criticize. И этот Риши сказал, поскольку у нас нет дома, то мы приняли эту форму оленя для того, чтобы наслаждаться вот этими отношениями, а иначе люди бы критиковали нас. So the Rishi said, you killed me at the time of my, like, enjoying time. Therefore, I curse you. If you try to enjoy with your wife, you will also die. И этот Риши сказал, что ты убил, ты выстрелил в меня в тот момент, когда я наслаждался. Поэтому я проклинаю тебя. Ты тоже умрешь, как только вступишь в отношения со своей женой. Анангаприя knows this history? Анангаприя знает эту историю? Атису Кумари knows? I felt. So, Pandu completely renounced sex life. Итак, Панду в полной степени отказался от этой половой жизни. So he could not have children. И он не мог зачать детей. But he was desirous of having children. Но все же желание иметь детей оставалось в нем. So his wife Kunti told him one secret. И его жена Кунти сказала ему один секрет. When Kunti was small, she used to serve rishis and sadhus. Когда Кунти была маленькой девочкой, она постоянно служила Риши и Саду. Then sadhus would bless her, her life could become perfect. No? И эти Саду благословили ее, чтобы ее жизнь станет совершенной. So, one day she pleased the great saint Дурваса Риши. И однажды ей удалось удовлетворить великого святого Дурваса Риши. So, he gave her a mantra. И он дал ей за это мантру. If you think of any demigod, if you think of anyone, that person will come and give you a son. О ком бы ты ни подумала, этот человек придет и даст тебе сына. How old are you? Сколько тебе лет? 9. Okay. Kunti was probably a bit older than that. Ну, Кунти, наверное, была постарше. She was just a child. Ну, то есть она была ребенок. She was just a child? Yes. Она была ребенок. So what children know about all these things? Not so much. Но что дети знают обо всех этих вещах? Не так-то много. So Kunti was childish. She thought, I wonder if this mantra works. И поскольку Кунти была ребенком, она как бы любопытствовала, как работает эта мантра. She thought, which demigod is the best? Oh, the sun god, he is the best. И она думала, какой из полубогов самый лучший? О, бог солнца наверняка самый лучший. So she thought of the sun god and chanted the mantra. И она подумала о боге солнца и начала воспевать эту мантру. The sun god immediately appeared there. И бог солнца тут же явился перед ней. Now I must give you a son. Теперь я должен тебе дать сына. Kunti was terrified. No. Но Кунти, она была в ужасе. No, I was only joking. I don't. Нет, я просто шутила. How can I have a son? I'm not married. I'm very small. Как у меня может быть ребенок? Я ведь очень маленькая. Я не замужем. But Sun God said, No, I am controlled by this mantra. I must fulfill your desire. Но Бог Солнца сказал, нет, я нахожусь под контролем этой мантры, я должен исполнить твое желание. All other demigods are looking at me and laughing. Все полубоги сейчас смотрят на меня и смеются. Oh, he has been rejected by a human being. Или иначе он будет отвержен человеческим живым существом. So Sun God said, I will give you a son, but don't worry, you'll still remain virgin. Не беспокойся, я дам тебе сына, но ты все же ты останешься девственницей. So child was born, Karna. Итак, родился ребенок по имени Карна. He was born with armor, divine earrings. Он родился в доспехах и в божественных серьгах. And son of the sun god. No. То есть это означает, что он был сыном бога солнца. But Kunti felt so much stidna because not married.
Но Кунти было очень стыдно за это, поскольку она была не замужем. So she put the baby in one basket. И она положила этого ребенка в одну корзину. And put him in the Ganga. И отправила плыть по Ганге. After he was adopted, became the great king Karna. И после того, как он, after he was adopted, после того, как его усыновили, он стал великим царем Карна. После, то есть после его того, как это произошло, его усыновил этот царь. Его впоследствии усыновил царь по имени Карна. So, Kunti told this history to her husband. И Кунти рассказала эту историю своему мужу. We can still have children. Все же мы можем иметь с тобой детей. Choose a demigod. Выбирай полубога. Then Pandu thought, Dharmaraj, Yamaraj is the best. И тогда Панду подумал, Дармарадж, Ямарадж, он лучший. So religious person. Такая религиозная личность. One of the Mahajans. Один из Махаджан. Always perfect vision. How to do what to do. Он всегда обладает совершенным видением, что делать и как делать. So Kunti thought of Yamaraj and chanted the mantra. И Кунти подумала о Ямарадже и произнесла эту мантру. So son was born Yudhishthira. И так родился сын по имени Юдиштхира. Perfect understanding of religious principles. Come. Обладающий совершенным пониманием религиозных принципов. Okay. Then only brain is not enough. То есть недостаточно обладать хорошими мозгами. Need strength also. Необходимо также и сила. Who is the strongest of the demigods? И Панду подумал, кто же самый сильный из полубогов? Wind. Ветер. So she thought of the wind god. И тогда эта Кунти подумала о боге ветра. And the sun was called. What was the sun's name in Anga prayer? Bhima. И так родился Бхимсен. So strong. Такой сильный. One time baby was on her lap. Однажды этот ребенок был у нее на коленях. Some lion roared. И какой-то лев зарычал. So Kunti was afraid. She stood up. А Кунти, испугавшись, встала. And baby fell off a cliff. И этот ребенок упал с обрыва. Со скалы. So he fell so many meters and landed on rock, and that rock was crushed to dust. И он падал с этой скалы очень много метров, и когда он упал на другую скалу, то эта скала, она просто раскрошилась в пыль. Come here. No muscles, sit down. Нет мускулов. So, third demigod. Then she was thinking, we need a son who is a great fighter. И затем она подумала, нам нужен сын, который является великим воином. So she thought of Indra, king of the gods. И она подумала об Индре, царе полубогов. That third son was born. What was his name, Atisa Kumari? И родился третий сын. Как его звали? Have a guess. Arjuna. Его звали Арджуна. Dear friend of Krishna. Дорогой друг Кришны. Then the other woman, the other wife also became, oh, she has three sons, I do not have son. Please lend me that mantra once. И тогда вторая жена Мадри, она подумала, о, у нее уже три сына, у меня нет. И тогда она попросила ее дать ей эту мантру, использоваться лишь один раз. So, okay, you can use it once. И Кунти сказала, хорошо, ты можешь использоваться однажды. So Madri thought of the twin Ashwini Kumaras. И тогда Мадри подумала о близнецах Ашвини Кумарах. Okay, so she got two sons. И она получила двух сыновей. So handsome. Очень прекрасный. Very intelligent. Nakula, и очень разумный. Их звали Накула и Сахадев. So now Pandu very happy. He had five sons. Итак, теперь Панду был очень счастлив. У него было пять сыновей. These five sons, the eternal associates of Krishna. И эти пять сыновей являются вечными спутниками Кришны. Krishna mostly not doing too much, but he giving all glories to his devotees. Кришна на самом деле делает очень много, но отдает всю свою славу своим преданным. So, one day Pandu was going in the forest with Madri. И однажды Панду отправился в лес вместе со своей женой Мадри. That was spring season. И это был сезон весны. All bees, humming, birds singing. И все эти пчелы. Romantic atmosphere. Что? Птицы пели, жужжали пчелы. Такая романтическая атмосфера там была. Pandu felt lust. И Панду почувствовал вожделение. So he went to be with his wife, but he died. И он
был со своей женой, и так он умер. So, Madhuri committed suicide on the funeral pyre of her husband. И Мадри оставила свою жизнь, войдя в погребальный костер своего мужа. So Kunti adopted all five sons. И Кунти, она усыновила всех пятерых сыновей. So, Yudhishthira was the oldest and most qualified. Из всех из них Юдхиштхира был самым старшим и наиболее квалифицированным. So, he was made emperor of the world. И он стал императором всего мира. Everyone was so happy. И все были очень счастливы. So, Yudhishthira wanted to perform the Rajasuri Yagya. И Юдхиштхира, он хотел выполнить, совершить Раджасури Ягью. Rajasuri means you have to defeat all the kings of the world. Раджасури означает, что необходимо победить всех царей всего мира. Okay, then, when you defeat them, they give you some donation. И когда человек победил этих царей, эти цари должны победителю дать какое-то пожертвование. And with all that wealth, he'll do a big sacrifice. И с помощью всего всех вот этих пожертвований он произвел очень большое жертвоприношение. So his four brothers went all over the world and conquered the kings of the entire earth. И его остальные четыре брата отправились по всему миру и покорили царей всего мира. And with that wealth, Yudhishthira tried to perform this Rajasuri Yagya. И благодаря вот этому собранному богатству Юдхиштхира собирался провести Раджасури Ягью. Okay. So the kings of the whole world were invited. Цари всего мира были приглашены. But like Olympic Games or something like that. Ну это что-то типа Олимпийских игр. So the king spent, you know, he built so much accommodation for everyone. И он построил очень много жилья для всех приезжих. Okay. All big rishis and sadhus were invited. Также были приглашены все большие риши и саду. Even demigods came from the higher planets to watch the sacrifice of Yudhishthira Maharaj. И даже полубоги с райских планет прибыли, чтобы посетить ягью Юдхиштхира Махараджа. So before the worship is done, before the yagya commences, the best person should be worshipped. И прежде чем ягья будет совершена, необходимо совершить поклонение лучшей личности. So, there was discussion who is the best person. И так состоялось обсуждение, кто же является лучшим в этом собрании. Who is the topmost personality? Кто является высшей личностью? What do you think, mother? Что вы думаете? Владимир Путин? Who is the best person? Кто же был лучшей личностью? Who do you think? I don't know. Why not God? Почему не Бог? Okay, слава Богу. Who is the best person? Кто же лучшая личность? No. Everyone was discussing who is the best person. И все обсуждали там, кто является лучшим. Even this room, we said, who is the best person? And everyone inside thinking, probably me. И даже если в этой комнате сейчас задать вопрос, кто является лучшим здесь, каждый наверняка внутри подумает, наверняка это я. So discussion was going on, who is the best. И так состоялось это обсуждение, кто является лучшим. At that time, so many great persons on the earth planet. И в это время на Земле было очень много великих личностей. Big rishis like Vyasadev. Были такие великие риши, как Vyasadeva. His guru Narad. Его гуру Нарада. Devala Asit. Devala Asit. So big powerful rishis and sadhus. Такие большие великие риши и саду. They performed so many austerities. Они совершали так много аскез. They know past, present, future. Они знают прошлое, настоящее и будущее. So maybe they should be the best. Может быть, они должны быть лучшими. Even big demigods like Brahma, Indra, Shiva also in the audience. Indra, Ganesh. И даже такие великие полубоги, как Брахма, Шива, Индра и Ганеш, также присутствовали в этом собрании. Okay, these are some of the sadhus. Everyone must have heard of them. И здесь вот описываются эти саду. Наверняка вы о них уже слышали. Okay, have you heard of these? Vyasadev? Слышали о Vyasadeve? Put up your hand if you know each of these. Подними руку, если знаешь каждого из них. Адисукумар. Vyasadev? Vyasadev? Put up your hand. I can't see your hand. What's that? Okay, Vyasadeva, right. Bharadvaj.
Gautam. Gautam. Okay. Asita. Adisu Kumari, concentrate. Have you heard of Asita Rishi? Okay, Vashishta. Chaivan. He's there mentioned in Bhagavatam. Maitreya. Maitreya Rishi. Jaimini. Disciples of Vyasadeva. Kasyap Rishi, Domya, the priest of the Pandavas. Now many, many great persons were there. In terms of knowledge, austerities. Many, many great kings were there also. The kings of the entire earth planet. Цари всей планеты Земля. The controllers of the other planets would also come. И также пришли повелители других планет. So many wealthy businessmen were there. Также были какие-то богатые бизнесмены. Demigods from the higher planets. Полубоги с райских планет. So big discussion was there. Who is the topmost personality? И так состоялось это большое обсуждение, кто является высшей личностью. All religions fighting. Jesus is best. Иван Креститель is best. Иисус лучший, Иван Креститель лучший. Мухаммед, Будда. Мухаммед, Будда. Chinese going, no, Confucius is best. Но китайцы, они восклицали, нет, Конфуций лучший. Then Russians going, no, Russian sadhu is best. Like. Но русские, они говорили, нет, русские саду лучше. So many Russian saints, they are the best. Какие-то русские святые, они лучше. Big discussion was there, who is the topmost? И так состоялось это вот большое обсуждение. So, all the paraphernalia of the yagi was made of gold. Все парафиналии для этой яги были сделаны из золота. Even the plates you eat off, they use once and they throw. И даже вот эти тарелки, из которых они ели, они были использованы лишь раз и потом выбрасывались. Okay. Indra, Brahma, Shiva, and the other planetary controllers also personally came. Индра, Брама и Шива, и также повелители других планет пришли лично посетить эту яги. From the higher planets, the Siddhas, the Charanas, the Gandharvas. Из райских планет также прибыли Сидхи, Чараны, Гандхарвы. The lower planets. С низших планет. The Nagas, Daityas. Наги, Дайцы. Kinnaras, Yakshas, Ракшасы. Ракшасы. Snakes. Змеи. Birds. Птицы. Everyone came. From all directions of the universe, people came for this sacrifice. Со всех сторон света вселенной пришли люди, чтобы посетить это жертвоприношение. Everyone saw the opulence of the sacrifice, they became amazed. И когда все видели могущество и величие вот этого жертвоприношения, все были изумлены. But what is impossible for a devotee of Krishna? Но что является невозможным для преданных Кришны? The priests were as powerful as demigods. И священники на этой яге были такими же могущественными, как полубоги. So, discussion was then, who should be worshipped first? И так состоялось вот это обсуждение, кто же должен, кому же нужно поклоняться, прежде чем состоится эта яга. So many qualified persons. Так много там было квалифицированных личностей. No one could decide who to worship first. И никто не мог решить, кому же стоит поклоняться сначала. Hmm. So that time, the youngest of the Pandavas, his name was Sahadev, he stood up. И в этот момент младший из Пандавов, которого звали Сахадев, он встал. Sahadev was very intelligent. И он был очень разумным. And his brother Nakula very handsome. А его брат Накула был очень прекрасным. So Sahadev stood up in front of everyone. И так Сахадев встал перед всеми. Arhi Achutam Shreshtam Bhagavan Safatampati. Certainly it is Krishna. Конечно же, это Кришна. One name of Krishna is called Achuta. Одно из имен Кришна – это Ачюта. Ачюта means who never falls from his position. Ачюта означает тот, кто никогда не падает со своего положения. So it is Ачюта who deserves the highest praise. И поэтому это именно Ачюта заслуживает высших молитв. He has the highest position. И он занимает высшее положение. Why everything comes from him? Почему? Потому что все исходит из него. What's her name? Как вас зовут? Даша.
dasha? What's the source of everything? Что является источником всего? Did your soul create the cosmos? Что ваша душа создала космос? On the contrary. So, you cannot be the topmost. Поэтому вы не можете быть выше. So where does everything come from? И откуда же все исходит? Who is the cause of all causes? Кто является причиной всех причин? Who's that? И кто он? Tell him. Громко. Кришна. That is Krishna, right? Это Кришна, правда ведь? He descended in human-like form. Who understand? И когда он приходит в форме подобной человеческой, кто может понять его? So Krishna should be worshipped first. Поэтому первым нужно поклоняться Кришне. Why? Whatever you see in the creation, that is Him. Почему? Потому что все, что вы не видите в этом творении, это Он. He is the cause of everything. Он является причиной всего. He is the sacrifice. Он является жертвоприношением. He is the place. Он является местом. He is the time. Он является временем. He is the mantra. Он является мантрой. He is the ghee. Он является ghee. He is the offering. Он является подношением. He is the priest. И он является. He is the result. И также он является результатом. He is the place. Он является местом. And the paraphernalia. И параферналия. In Bhagavad Gita, Krishna also discusses this. И в Bhagavad Gita Кришна также все это обсуждает. What we see in the creation comes from Him. Все, что бы мы не видели в этом творении, исходит из него. Яд атмакам идам вишвам. He is the soul of the entire creation. Он является душой всего творения. He is the goal of the sacrifice. Он также он является целью этого жертвоприношения. He is the sacrifice itself. He is also the paraphernalia. Он является самим жертвоприношением и также параферналием для него. Understand? He is one without a second. Понимаете, он один и нет другого такого. So how could anything be greater than him? Поэтому как что-то может быть более великим, чем он? Krishna is the cause of all causes, but he has no cause. Кришна является причиной всех причин, но сам не имеет причину. Therefore, Sahadev said, he is the unborn supreme lord. И поэтому Сахадев сказал, он является нерожденным верховным господом. It is only he who creates, maintains, and destroys everything. Лишь Он создает, поддерживает и уничтожает все. This entire creation rests on Him. И все это творение покоится на Нем. Right, мальчик? Правильно? Krishna says in Gita, Mata Paratanam Manat, Kinchidasti Dananjana. The whole creation rests on me like pearls rest upon a thread. И Кришна в Бхагавадгите говорит, что все это творение покоится на мне так же, как жемчужины покоятся на нити. Vividani ha karmani janayan yad avekshaya iha te tad ayam sarva shreyo dharma adi lakshanam. It is he who has created all the activities of the world. И именно он создает всю деятельность этого мира. And it's by his grace anyone achieves any result. И по его, благодаря его величию каждый может достичь результатов. He is the cause and the effect. Он является причиной и как бы следствием. Right? Like, what's his name? Indu Mohan. Cooks. Готовит. Takes kapusta. Берет капусту. Katorska. Smetana. Masala. Смесь специй. Oil. What's oil? Масло. Okay. So these are the ingredients. То есть берет все вот эти ингредиенты. He is the cause. Он является причиной. But Krishna is the cause of both the cause and the ingredients. Но Кришна является причиной причин и всех этих ингредиентов. Okay, so what is superior to him? Поэтому кто является более возвышен, чем он? Everything rests on him. Все покоится на нем. There is nothing else except him. И нет ничего кроме него. Nor like this cloth. Как вот это. Одежда, как ткань. It's made of one thread. Она сделана из одной нити. Going up and down, but only one thread is there, right? То есть она так вверх и вниз движется, но это все одна нить. So what is this world? Cause and effect. Но и чем является этот мир? Он является причиной и следствием. Right? Some builders made the apartment. А какие-то строители строят вот эти квартиры. The ingredient cause, the bricks and cement. Uh-huh.
А ингредиентами этого являются кирпичи и какой-то цемент. So Krishna is both the cause and the effect. Поэтому Кришна является одновременно и причиной, и следствием. Right, like this cloth is made of one thread going this way and that way, but it's only made of one thing. Как вот эта ткань, она сделана из одной нити, просто она идет вверх и вниз и вот на горизонтально. Therefore, we should worship Krishna, the soul of the entire creation and the soul of all souls. Поэтому мы должны поклоняться Кришне, душе всего творения и душе всех душ. Nothing is separate from Him. Ничего не отделено от Него. So we should worship the original cause. Поэтому мы должны поклоняться изначальной причине. So Sahadev stood up. Итак, Сахадев встал. And lifted his cloth and did like that. Он поднял свои одежды и сделал вот так, топнул ногой. That means I put my foot on the head of anyone who disagrees. Это означает, что я поставлю свою ногу на голову любому, кто не согласится с этим. If you read Mahabharata, you can see the whole speech of Sahadev. А если вы посмотрите в Махабхарате, вы найдете там всю вот эту речь Сахадева. Everyone began clapping. Все начали хлопать. Everyone became very happy. Все стали очень счастливы. Hearing of Krishna Tattva, everyone became silent. И слушая Кришна Таттву, все замолчали. Okay. All devotees became very satisfied. Все преданные были очень удовлетворены. And demon not happy but could not say too much, so also they remained quiet. Но демоны не были согласны, но не могли ничего сказать против, и поэтому также молчали. So everyone cried, sadhu, sadhu. И все восклицали, sadhu, sadhu. What does that mean? Excellent, excellent, sadhu, sadhu. Отлично, отлично, sadhu, sadhu. King Yudhishthira also very happy. И царь Юдхиштхира тоже был очень счастлив. So, he personally performed the worship of Krishna. И он лично совершил это поклонение Кришне. But he became so full of ecstasy, he could not remember the proper procedure. Но он был так сильно погружен в экстаз, что он не мог вспомнить правильно вот эту процедуру. When offer incense, when offer lamp, когда when предлагать offer water. Благовоние, когда предлагать лампу, когда предлагать воду. Everything back to front, because so happy. Все как бы по-другому сделал, потому что был очень счастлив. Okay. See, personally using tears from his eyes, he washed Krishna's feet by his tears. Слезы текли из его глаз, и он мыл этими слезами стоп Кришны. And with his own cloth, he personally wiped the feet of Krishna. А своими собственными одеждами он оттер стопы Кришны. So generally in Hinduism, before there's anything is done, generally people worship Ganesh first. И в Индии принято, что прежде чем завершить что-либо, люди поклоняются Ганеше. Right. Ganesh is called one who destroys all obstacles. Ганеша называют того, кто уничтожает все препятствия. And who is Ganesh? Кто такой Ганеша? Это человек слон. Correct. So people generally worship him before any auspicious ceremony. И прежде чем совершить какие-то благоприятные церемонии, люди поклоняются Ганеше. But question comes: Ganesh was also there in the audience. Why they not worshipped Ganesh first? Why they worshipped Krishna first? Но Ганеша также присутствовал в этом собрании, и поэтому возник вопрос, почему они поклонялись Кришне, а не Ганеше. One. Krishna not personally present, then Ganesh can take the worship. А если бы Кришна лично не присутствовал там, тогда бы Ганеша мог принять это поклонение. Right, but when Krishna personally present, that time Ganesh have no right to be worshipped first. Но когда Кришна лично присутствует, тогда Ганеша не имеет права принимать это поклонение. Right? Just like in Chita. Как, например, в Чите. Imagine we had big Chita festival. Представляете, если бы в Чите у нас был огромный фестиваль. Football match. Какой-нибудь футбольный матч. Right. So the mayor, you have mayor in Chita? У вас есть мэр в Чите? Mayor? Да. Right. So the mayor of Chita, he's there, ready to open the festival. Итак, мэр Читы присутствовал бы на этом фестивале, и он открывал бы его. He's very important in his area. Поскольку он очень такой важный человек в этой области. Imagine Vladimir Putin came by helicopter. Ну, представляете, туда бы на вертолете прилетел Владимир Путин. Then who would open the festival? Тогда бы кто открывал этот фестиваль? Putin. Right. Конечно. Putin not there, then mayor of Chita, he will start the festival. Но поскольку Путина там не было, тогда мэр Читы открыл это мероприятие. But when Putin personally present that time, mayor, he'd have to do like this now.
Но если бы Владимир Путин там присутствовал, тогда бы мэр он так про нам предложил. So Krishna not personally present that time, you can worship Ganesh or someone else. Поэтому если Кришна лично не присутствует, тогда можно предложить поклонение Ганеш. But when Krishna personally present that time, Ganesh have no right to take that worship. Но когда Кришна лично присутствует в этот момент, Ганеш не имеет права принимать это поклонение. And whatever power Ganesh has to give auspiciousness, that comes from Krishna anyway. И вся та сила давать благоприятное Ганеше получает также от Кришны. That also given there in Brahma Samhita. In Brahma Samhita that also described. И это также описывается в Брахма Самхите. Whatever power Ganesh have to remove obstacles that come by the grace of Govinda. Какую бы силу не имел Ганеш, чтобы устранять все препятствия, все это он получает от Кришны. Okay. Then Yudhishthira Maharaj, even though he was king of the whole world, he took that water and put on his own head, on the head of his family members. И Юдхиштхира Махарадж, несмотря на то, что он был повелителем всего мира, он взял вот эту воду, которая мыли стопы Кришны, и побрызгал себе на голову и на головы членов своей семьи. Right, Dasha? Правильно, Даша? Who are you worshiping? Кому вы поклоняетесь? Besides yourself. Кроме себя. So this proof, why you should also worship Krishna. То есть это доказательство, что необходимо поклоняться Кришне. Okay, he is the topmost worshipful deity. Он является высшим божеством, достойным поклонения. This also proven in Shrimad Bhagavatam. This given this proof in Mahabharata. И это доказательство, то есть это также доказывается в Махабхарате. Brahma Samhita is there. Okay. So, the water which washes the feet of Krishna purifies the whole world. И та вода, которая омыли стопы Кришны, очищает весь мир. Have you heard of the river Ganga? Слышали о реке Ганге? Слава Богу. What is the river Ganga? Why it's so worshipful? И что это за такая река Ганга? Почему она так достойна поклонения? Prayers. Because look in the first thing. Right, she's heard of the Ganga, right? Because it is sacred river. Why is it sacred? Почему она священна? Charamita. That is also the water which washes the feet of the Supreme Lord. Потому что это также вода, которой были омыты стопы Кришны. When Bhagavan Vaman took three steps. Когда Бхагаван Вамана взял вот эти три шага земли. His first step went beyond, covered the whole universe. Своим первым шагом он покрыл всю вселенную. His toenail pierced the coverings of the universe. И палец на его стопе. Палец на его стопе проткнул оболочку вселенной. I find it, I'm gonna beat you. So. So that water from the causal ocean washed the feet of the Supreme Lord, and that flow became the river Ganga. И эта вода из причинного океана омыла стопы Верховного Господа и стала рекой Ганги. Okay, so that the foot bathing water of the Supreme Lord purified the entire creation. Итак, вода, которая были омыты стопы Кришны, очищает все творение. We'll find it later. This book is really bad. Okay, here we go. Okay. In order to remove all, Ganesh has power to remove all obstacles in the three worlds. Ганеш обладает силой устранять все препятствия во всех трех мирах. Ганеш gives success to everyone. Ганеш дает успех каждому. And Ganesh always keeps the lotus feet of Krishna here upon his head. И Ганеша всегда держит стопы Верховного Господа на своей голове. I worship the Supreme Personality of Godhead, Govinda. Я поклоняюсь Верховной Личности Бога Говинда. Whatever power Ganesh has to give goodness in this world, that comes from Krishna.
и все то могущество даровать благо в этом мире, конечно, получает от Верховного Господа. So the water which washes the feet of the Supreme Lord that purifies the whole world. И вода, которой были омыты стопы Кришны, очищает весь мир. So Yudhishthira Maharaj took that water which he washed the feet of Krishna with and put on his head and on the head of everyone. Итак, Юдиштхира Махарадж взял эту воду, которую он омыл стопы Кришны, поместил себе ее на голову и также на голову члена своей семьи. He gave Krishna many gifts. И также он одарил Кришну многими дарами. And he was so happy, Yudhishthira Maharaj's eyes full of tears, he could not properly see Krishna. И он был так счастлив, и поэтому его глаза были наполнены слезами, и он не мог видеть подобающим образом. So all the saintly persons became very happy. И все святые личности были очень счастливы. All cried, Namo Namaha, obeisances to you, Krishna, obeisances to you. Поклоны тебе, Кришна, поклоны. And the demigods threw flowers from the heavenly planets. А полубоги бросали цветы с райских планет. Everyone was very happy. Да, все были очень счастливы. Except one person. За исключением одной личности. What was his name? Как его звали? Шишупал. You don't know Шишупал? Знаете Шишупалу? So everyone was very happy except one man. И все были очень счастливы за исключением одного мужчины, человека. He was a great demon. Он был великим демоном. So much he hated Krishna. Он так сильно ненавидел Кришну. From birth he hated Krishna. С самого рождения ненавидел. Actually he took three births as demon just to hate Krishna. На самом деле он принял три рождения как демон. Лишь для того, чтобы ненавидеть Кришну. When he was born, he was very ugly. И когда он родился, он был очень отвратительным. Even more ugly than that is Sukumara. Very ugly. Очень ужасно. Some deformity was there. У него было деформированное тело. He had like three eyes, four hands. У него было три глаза, четыре руки. Very ugly baby. Очень ужасный ребенок. So he was so ugly, mother wanted to throw him. И он был таким ужасным, что мама хотела его выбросить. But voice came from sky. No, don't throw him. Но с небес раздался голос: не выбрасывай его. You put him on the lap of everyone. Ты ложи его на колени каждому. And who causes the deformity to disappear, that person will also be the cause of the death of your son. И благодаря кому деформация в его теле исчезнет, такой человек станет причиной the cause of его смерти. Okay, so the baby's name was Shishupal. И этого ребенка звали Шишупал. Shishu means child. No? Шишу означает ребенок. So Shishupal. So he was so ugly. Он был очень отвратительный. Even more ugly than you. Даже более ужасный, чем ты. Very ugly. So mother was putting this baby on the lap of everyone. И мама вот так ложила ребенка на колени каждому. Everyone was like. Все были вот так. So, Shishupal's mother also put the baby on the lap of Krishna. И мама Шишупала положила также своего ребенка на колени Кришны. So when Krishna touched the baby, all his ugliness went away. И когда Кришна коснулся Шишупалы, все его уродство ушло. No. Imagine how you were ugly if your mother didn't chant Krishna's name. Imagine how ugly you'd be. А если бы твоя мама не повторяла имена Кришны, представляешь, какой бы уродливый ты была? So, mother became very happy. И мама очень обрадовалась. Oh, my child is normal. О, теперь мой ребенок нормальный. Then she became fearful. Oh, Krishna will also kill my child. Но затем она наполнилась страхом. О, Кришна убьет моего ребенка. She had some family relation with Krishna. И у нее также были какие-то родственные связи с Кришной. She was like Krishna's auntie or something. Но она была что-то кем-то типа мамы, тетушки Кришны. So Krishna said, "Don't worry, mother. I'll forgive your son 100 offenses." И Кришна сказал: "О, не беспокойся, мама, я прощу твоему Шишупале 100 оскорблений." No. So child from beginning of his life he hated Krishna from beginning. И поэтому с самого рождения этот ребенок ненавидел Кришну. Even before he could say mama, papa, he would criticize Krishna. И даже прежде чем он начал говорить мама, папа, он уже критиковал Кришну. Krishna, плохо. Even from birth. С самого рождения. So he grew up always criticizing Krishna.
И он вот так рос, постоянно критикуя Кришну. Many, many nonsense things he did to Krishna also. Many, many. Также он много делал всяких глупых вещей по отношению к Кришне. If you read in Mahabharata, you can find examples. Если вы почитаете Махабхарату, вы найдете там много примеров. But Shishupala was always very careful not to do more than 100 skablanyas. Но Шишупала был также очень внимателен, чтобы не совершить более чем 100 оскорблений. No, he would wake up in the morning. Он рано утром вставал. And start to criticize Krishna. И начинал критиковать Кришну. Krishna's this, Krishna's black, Krishna's this. Кришна черный такой, он вор. Then he would brush his teeth. И так вот он чистил свои зубы. So the skablanya counter would go back to zero. И счетчик сбрасывался. А счетчик сбрасывался. When he never, huh? Could because he stopped to brush his teeth, so it goes back to zero. So he had to do this offenses in one time. Yes. То есть ему было необходимо вот эти оскорбить подряд. Don't worry, it's all right. Come on. Ну поскольку, ну то есть он оскорблял, потом чистил зубы и тогда счетчик оскорблений. Hey. Оставьте это. We need to stop the whole class for this. Снимите его просто. So he never made more than 100 offenses directly. Поэтому он никогда не делал более 100 оскорблений. Okay. After breakfast, after brushing teeth, he would get dressed, then he would criticize Krishna again. И почистив зубы и одевшись, он снова начинал критиковать Кришну. Then he would take breakfast again and would go to zero. Но потом он принимал завтрак и этот как бы счетчик оскорблений снова обнулялся. So he always thinking of Krishna. И он все время думал о Кришне. Always criticizing Krishna. Все время критиковал его. Always spreading rumors about Krishna. Telling false stories about Krishna. И он рассказывал всякие сказки о Кришне. But he was always careful not to do more than 100 skablanyas. Но он был всегда очень аккуратен и не совершал более 100 оскорблений. So now Krishna had been worshipped in front of everyone. И теперь все Кришна, он принимал это поклонение перед лицом всех собравшихся. How Shishupala can tolerate? И как Шишупала мог терпеть это? So he thought, I will criticize Krishna after the worship. И поэтому он подумал, я буду критиковать Кришну после вот этого поклонения. Then this will be double stidna for Krishna. Тогда ему будет двойне стыдно. Двойне стыдно. Like someone win the gold medal. Так, если, например, кто-то выиграл золотую медаль. Then how happy he is there. Тогда как он счастлив? Tears of happiness. I won the gold. Слезы счастья у него катятся по щекам. Я выиграл золото. Such a great moment. Такой великий момент. Then announcement comes. No. Но затем приходит звучит какое-то объявление. Some mistake. Нет, произошла ошибка. Gold medal goes to. Золотая медаль переходит к. Another person. К другой личности. Then that person who won the gold medal feels double stidna. Но тогда этот человек, который выиграл эту золотую медаль, чувствует себя вдвойне стыдно. Because after being respected so much, now so much disrespect. Поскольку сначала он получил так много почтения, а теперь он испытывает такое непочтение к себе. For that reason, Shishupala not said anything before the worship. He waited till after the worship. И по этой причине Шишупала не стал ничего говорить до поклонения, и он ждал, когда закончится этот процесс поклонения. After Krishna was worshipped, then Shishupala stood up. И после того, как поклонение Кришне завершилось, Шишупала встал. He began shouting to everyone. И он начал кричать на всех. Okay. What did he say? И что же он сказал? Исо дуратья кал ити сарватти шрути бридахам апият будди бала бакье. I have now seen the statements of the Vedas are true. О, теперь я увидел, что заключение Вед истины. Kali-yuga said, in Kali-yuga people have no intelligence. В Кали-югу у людей совсем нет разума. Even intelligent persons become bewildered. Даже разумные люди сбиты с толку. You are all wise and learned persons. Вы все мудрые и ученые личности. And now you've been bewildered by listening to the words of this foolish boy, Sahadeva.
Но теперь вы все сбиты с толку, услышав слова этого глупого мальчика Сахадевы. You are all learned persons. Вы все ученые мужи. Why have you chosen this Krishna? Зачем вы выбрали этого Кришну? This low-class cowherd fellow. Этого низкорожденного пастуха. Who killed his own uncle? Который убил своего собственного дядю. Who is a thief? Который является вором. And many other bad qualities. И обладает многими другими плохими качествами. How have you chosen this low-class fellow? Как вы выбрали этого низкорожденного парня? You have forgotten there are many, many exalted sages here. Вы забыли, что здесь присутствует множество возвышенных святых. They have performed so many austerities. Они совершали так много аскез. Followed very strict vows. Они следовали очень строгим обетам. They have divine vision. И обладают божественным знанием. They are worshipped even by the controllers of the universe. И они им поклоняются даже сами повелители вселенной. But you have forgotten everything. Но вы забыли обо всем. And you are now worshipping this disgrace. И сейчас вы поклоняетесь этому позорищу. This coward boy. Этому пастуху. This bastard. Негодяй. Этому негодяю. This criminal. Этому преступнику. This negro. Этому негру. So much he's speaking bad. Очень много он говорил плохих слов. This Krishna is like a crow. Этот Кришна подобен ворону. Someone keeping ghee for the yagya. Кто-то вот сохраняет какой-то ги для проведения яги. And Krishna like a crow. Кришна как ворон. Crow. This crow is stealing the ghee meant for the yagya. This Krishna is taking worship meant for others. И этот ворон, он похищает ги, предназначенное для яги, и этот Кришна, он похищает вот это вот поклонение, которое предназначалось другим личностям. This Krishna never follow any rules or regulations. И этот Кришна никогда не следует никаким правилам и предписаниям. He's outside of the social order. Он находится за пределами социального уклада. He has no ethics. И он, у него нет никакого этикета. No honesty. Никакой честности. No cleanliness. Никакой чистоты. He follows no rules and regulations. Он не следует никаким правилам и предписаниям. He is completely independent. И он полностью независимый. He has no good qualities at all. У него нет никаких хороших качеств. How does this person begin? How does this low-class fellow deserve your worship? Как этот низкорожденный человек заслуживает вашего поклонения? Everyone knows his whole dynasty is useless also. И все также знают, что вся его династия совершенно бесполезна. They were cursed by Yadu, they could not become king. Они все были прокляты Яду тем, что они не могут стать царями. And all his family are alcoholics. И также вся его семья алкоголики. How could Krishna be worshipped first? Как этот Кришна может первым принимать поклонение? Krishna's whole dynasty have been rejected by saintly persons. Вся династия Кришны была отвергнута святыми личностями. And they are hiding in the ocean like criminals and thieves. И они прячутся в океане как преступники и воры. In Krishna's place there are no spiritual principles. И in Krishna's area, Krishna's city, there is no spiritual principles. Вместе в городе Кришны нет никаких духовных принципов. Krishna and all his devotees are like thieves and criminals. И Кришна и его последователи, его преданные, как преступники и воры. He is a thief. Он вор. He is a debauchee. Он дебошир. Also, Shishupala also saying something about Vrindavan pastimes. И также Шишупала что-то упомянул об играх Вриндавана. We heard even as a child Krishna was a criminal. Мы слышали, что даже когда он был ребенком, он уже был преступником. Stealing butter and rotis of the gopis. Он воровал масло и роти у гопи. And doing so many nonsense pastimes like Rasalila. И он совершал много глупых игр, таких как Расалила. So much he criticizing Krishna. И так сильно он критиковал Кришну. Krishna remained completely quiet. Но Кришна оставался безмолвным полностью. Just like when dog barks, arf, arf, garf, garf. Как если собака лает. Lion always remains quiet. Лев все время остается безмолвным. Shishupal so much criticizing Krishna. Шишупала так сильно критиковал Кришну. But what was Krishna doing, Dasha? Но что делал Кришна? Completely peaceful.
Он был полностью умиротворен. He was so happy, no? И также он был очень счастлив. Because he hearing something about Vrindavan. Потому что он услышал что-то о Вриндаване. Long time he not went there, so he hearing this, he also feel too much happiness. То есть он слушал это и также испытывал какое-то очень много счастья. When Krishna has these, you know, counters. У Кришны у него был вот этот счетчик. 75, 76, 77. Because Shishupala was completely crazy. Потому что Шишупала был совершенно сумасшедшим. Before Shishupala always feared death. До этого Шишупала всегда боялся смерти. Okay, but today he forget everything. Но сегодня он забыл обо всем. He forget Krishna will kill me after 100 offenses. И он забыл о том, что Кришна убьет его после сотни оскорблений. He's so much absorbed in criticizing Krishna, he forget everything. И он так погрузился в эту критику Кришны, что он забыл обо всем. Krishna so happy watching him. Krishna give him a few extra оскорблений, 110, 120. Кришна был так счастлив, когда он смотрел на него, что он дал ему какие-то дополнительные оскорбления, то есть позволил ему 110 раз его оскорбить. Because he's so much absorbed. Потому что он был так сильно погружен в это. So as Shishupala criticizing, then Krishna's many people want to stop Shishupala from criticizing Krishna. И когда это Шишупала критиковал Кришну, то многие люди хотели остановить Шишупалу от критики. No, but Krishna stopped them by his glance. Но Кришна останавливал их своими взглядами. Now he fully absorbed. Сейчас он полностью погружен. So don't stop him. Поэтому не останавливайте его. Now he cannot remember anything else except me. Он не может больше помнить ни о чем, кроме как обо мне. So some people want to stop him, but Krishna stopped them by his glance. Don't stop. И поэтому какие-то люди хотели остановить Шишупалу, но Кришна останавливал их своими взглядами. Okay. If someone blasphemes Bhagavan or Gurudev, what should you do? Если кто-то ругает Гурудева или Бхагавана, что нужно сделать? If you have power, you can stop their mouth. Если вы обладаете могуществом, можете, ну, как бы заткнуть ему рот. If you have no power, you should run away from there. А если у вас нет такой силы, вы должны покинуть это место. So some people want to kill Shishupala, they stand up to fight. И какие-то люди хотели убить Шишупалу, и они встали, чтобы сразиться с ним. But Krishna don't let them to fight, no. Но Кришна не позволял им сражаться. So others ran away, covering their ears. А другие убежали с этого места, закрыв свои уши. Okay. Arjuna and others become very angry. Arjuna и другие, они очень сильно разгневались. They took their weapons to fight with Shishupala. Они взяли свои оружия, чтобы сразиться с Шишупалой. But this is also bad because there will be blood spilt in a sacrificial arena. Но это было очень плохо, поскольку тогда пролилась бы какая-то кровь на арене жертвоприношения. That means the whole sacrifice will be spoiled. И тогда все жертвоприношение будет осквернено. So Krishna stood up and chopped off his head. И так Кришна встал и отрубил его голову. Krishna have one personal weapon, the Sudarshan chakra. У Кришны есть одно личное оружие, называемое Сударшан чакра. Okay, so Krishna stood up and immediately chopped off his head. И так Кришна встал и в одно мгновение отрубил его голову. Okay, Krishna was thinking. Кришна думал. If I remain silent anymore, they will start fighting. Если я буду продолжать оставаться безмолвным, тогда они начнут сражаться. Also, if my army comes, there will also be a big fight. И также придет моя армия, и тоже начнется какая-то большая битва. So, if I fight with my army or the others fight, either way, the whole sacrifice of Yudhishthira will be spoiled. И если моя армия придет, то придут какие-то другие армии, начнут сражаться, и так все жертвоприношение Юдхиштхиры будет испорчено. So Krishna immediately stood up and personally cut off his head. И поэтому Кришна, он встал и в одно мгновение отрубил голову Шишупалы. But in such a way, not even one piece of blood came out. Но он сделал это так, что ни одна капля крови не вышла. So the soul of Shishupala left his body and entered into the feet of Krishna. И душа Шишупалы вышла из его тела и вошла в стопы Кришны. Shishupala was so envious, even when he was dying, he was trying to bleed some blood out just to spoil the sacrifice. И Шишупала, он был таким завистливым, что даже когда он умирал, то он пытался вот так вот выдавить из себя каплю крови, чтобы испортить это жертвоприношение. One drop. Одна капля. But Krishna Sudarshan choked him in such a way no blood came out.
Но Сударшина чакра сделала все таким образом, что даже одна капля не вышла. When Krishna took off his head, there was a huge roar from the crowd. И когда Кришна взял его голову, то отрубил его голову, то в толпе раздался такой очень большой. Mean the devotees cheering. То есть это означает, что все эти преданные они восклицали. And demons crying. А демоны они. Anyway, some big noise was there. То есть был какой-то такой сильный шум. So from the body of Shishupal came one light. И из тела Шишупалы вышел такое одно свечение. That was the soul of Shishupal, right? И это была душа Шишупалы. And like a meteor comes to earth, that soul entered the feet of Krishna. И так же, как метеор приходит, летит на землю, так же и эта душа, она вошла в тело Кришны. Means Krishna gave him liberation. То есть это означает, что Кришна даровал ему освобождение. Okay. So, one may think how Shishupal always criticizing Krishna, but Krishna gives him liberation. How is it possible? И кто-то может подумать, как Шишупала, он так сильно критиковал Кришну, но Кришна даровал ему освобождение. Как это возможно? No. Why? Because of the time of death. What did he think of Dasha? Почему? Потому что в момент смерти о чем он думал, Даша? Probably about those things he was thinking before death. And what was he thinking about before death? О чем он думал до смерти? After half an hour, Krishna. So he achieved liberation because at the time of death he thought of Krishna. И он достиг освобождения, поскольку в момент смерти он думал о Кришне. What would you think of the time of death? А о чем вы будете думать в момент смерти? Чита? О чите? What will you think of the time of death? О чем будете думать в момент смерти? What you spend your whole life thinking about, right? О том, о чем вы думали, проведя всю свою жизнь. So Shishupal whole life speaking bad things about Krishna. So Krishna is so much kind. И Шишупала, он всю свою жизнь думал о Кришне, поэтому он в момент смерти так же думал о нем. No one can be more kind than Krishna. Никто не может быть более добрым, чем Кришна. Obsessed with hatred about Krishna. И погруженный в эту ненависть к Кришне. He achieved the eternal same nature as Krishna. И он достиг той же природы, что у самого Кришны. Indeed, one's consciousness determines one's future birth. И сознание, которое живое существо, которым обладает живое существо на смерти, определяет его следующее рождение. When I spend my life doing this life, I will do the same thing next life. Чем я занимаюсь в этой жизни, тем же самым я продолжу заниматься и в следующей жизни. So Shishupala achieved liberation just by hating Krishna. Поэтому Шишупала достиг освобождения просто ненавидя Кришну. So Yudhishthira gave so many gifts. Итак, Юдхиштхира раздал очень много даров. No. So generous he was. Он был таким щедрым. So Yudhishthira had then he distributed a prasadam to everyone. И затем он раздал прасад каждому. It said any religious activity without distribution of foodstuffs, this is tamasic ignorance. Говорится, что любая религиозная деятельность, которая не завершается раздачей просада, является деятельностью, религиозной деятельностью в тамасе, в невежестве. After every program, we always try and give something, a sweet. Поэтому после каждой программы мы всегда стараемся что-то раздать, какие-то сладости. Where's Govinda? Где Говинда? Govinda giving more than just a sweet, he's giving many things. Гречка, Говинда, он дает сабджис, больше, чем просто какие-то сладости, гречку, сабджи. So he is very nice to organize all these programs. Очень хорошо все организовал. Okay, thank you. Don't have to do, but he is doing. Ну то есть как бы не обязан это делать, но все же делает. This is one rule. After any religious activity, should distribute foodstuffs. И есть такое правило, что после любой религиозной деятельности необходимо раздать какую-то еду. So you just did distribute foodstuffs to everyone. Итак, Юдхиштхира раздал еду каждому. Prasad. Prasad. Food offered to the Supreme Lord. Prasad – это пища, которая была предложена Верховному Господу. Yudhishthira had asked Krishna. Yudhishthira спросил Кришну. How will I know when my sacrifice is perfectly performed? Как я могу узнать, что мое жертвоприношение было исполнено совершенным образом? Where's your daughter? Где ваша дочь? Она заболела. Bring her tomorrow. Приводите ее завтра. So,
Krishna said there was one bell. When this bell rings automatically, then you will know your sacrifice is perfect. И Кришна сказал, там есть один колокольчик, когда он зазвонит, это означает, что то есть жертвоприношение проведено успешно. So Yudhishthira distributed prasadam to everyone. Так Юдхиштхира раздал просад каждому. But still, bell was not ringing. Но все же этот колокольчик не звонил. You know the story? So Yudhishthira was full of worry. И тогда Юдхиштхира, он был очень обеспокоен. So big sacrifice. Такое большое жертвоприношение. But not perfect. Но оно было совершено не совершенным образом. Then how you get the result? No? Тогда как же можно получить результат? So he went to Krishna. И так он отправился к Кришне. We did everything, all mantras. Мы сделали все, все мантры прочитали. So much we gave gifts to everyone. Раздали очень много даров каждому. But still, yagya is not successful. Но все же эта ягья была несовершенна. Sacrifice is not successful. Неуспешна. Why? Почему? Then Krishna said, must be you forgot someone. Кришна сказал, вероятно, ты забыл о ком-то. Someone was not invited. Кто-то был, не был приглашен. No, no, Prabhu, we checked, we invited everyone. Нет, нет, Прабу, мы проверили, мы пригласили каждого. Krishna said, must be someone important you have neglected by mistake. Но Кришна ответил, наверняка по ошибке ты пренебрег какой-то важной личностью. So, he sent his brothers throughout the city looking, and they found one old study. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. They said, oh, please, sir, you come for prasad, for the sacrifice of Yudhishthira. И тогда Юдхиштхира отправил своих четырех братьев around the city, or, ну, как бы, чтобы они посмотрели в этом городе, нашли ту личность, которая не была приглашена, и они обнаружили одного старика, который повторял Махамантру. И тогда они пригласили его, чтобы он пришел на эту яги. Okay. Then that old man said, I will come only on one condition. И этот старый человек сказал, я приду только при одном условии. King Yudhishthira should give me the result of 100 such sacrifices, then I will come. Царь Юдхиштхира должен мне отдать результаты 100 таких жертвоприношений, тогда я приду. So Bhim went and reported to his brother. Итак, one study is there, but he will not come unless you give him the result of 100 such Rajasuri yogas. И тогда Бхима пришел к Юдхиштхире и рассказал ему, что есть один старый человек, который придет лишь в том случае, если ты отдашь ему результаты 100 таких раджасуи яги. Тогда Юдхиштхира был сбит с толку. We could not even finish one yagya successful. How we can give him the result of 100 yagyas? Мы не можем успешно завершить даже одну ягью. Как же мы можем отдать ему результаты 100 таких яги? Then Draupadi said, "Don't worry, you bring him. I tell him I will give him the result." Но Драупади тогда сказала, не беспокойтесь, приводите его, я дам ему результаты этих 100 яги. So the old study came. И тогда этот старик пришел. First give me the result of 100 yagyas. Сначала отдайте мне результаты 100 яги. Then Draupadi said, what is the result of a Rajasuri? И тогда Драупади спросила его, что же является результатом Раджасуи? One goes to the celestial heavenly planets. Такая личность отправляется на небесные планеты. But he cannot stay there. Но он не может оставаться там. When his good activities are exhausted, again he comes to the earth planet. Когда его благочестивая деятельность истощится, ему придется снова вернуться на земные, на земную планету. But old man, just see, now you are having darshan of the Supreme Personality of Godhead. Но старый человек, посмотри, сейчас ты получил даршан Верховной Личности Бога. So by seeing him face to face, one will never take birth again. И поэтому, увидев его лицом к лицу, такая личность никогда больше не соприкоснется с рождением и смертью. So the result of seeing Krishna face to face is thousands of times more than any Rajasuri yogi. Поэтому результат даршана Кришны превосходит в сотни раз результаты всех Раджасуи яги. So old man became happy. Okay. И этот старый человек исполнился счастья. So Draupadi asked him, please take prasad. Поэтому Драупади, и затем Драупади попросила его, пожалуйста, so прими rice, прасад. Там был рис, дал, дал, 2-3 сабджис, 2-3 вида сабджи, кушонка, sweet rice, сладкий рис, what else, борщ, many things, many preparations. Много там было разных приготовлений. So that old devotee,
that old he mixed everything together. И Ашанка, старый преданный, он смешал все эти, всю эту еду вместе. And began to eat. И тогда начал кушать. He finished. Он закончил. He washed his hands and mouth. Помыл свои руки и рот. But Yudhishthira could see the bell was still not ringing. Но Юдхиштхира мог видеть, что этот колокол все еще не звонит. Oh, Krishna, what has been the mistake? Oh, Krishna, в чем же была наша ошибка? And Krishna said, it must have been when that old Vaishnava was taking prasad, someone was criticizing them, him and his mind, in their minds. Вероятно, что когда этот старый Вайшнав принимал прасад, кто-то в своем уме критиковал его. And Draupadi said, I think it was me. Draupadi сказала, думаю, что это была я. I'm thinking maybe he's from Bom's family, no? Я думала, что может быть он из какой-то семьи бомжей. Why he mixing everything together? Почему он все смешал? It means he's not from cultured family. То есть это означает, что он не из культурной семьи. So Krishna said that is the offense. И Кришна сказал, да, это оскорбление. In mind you criticize the Vaishnava. В уме ты критиковала Вайшнава преданного. That is why your sacrifice is not perfect. Вот почему ваше жертвоприношение не завершилось успешно. So, again, you just invited the old man. Please take prasad one more time. И тогда снова Юдхиштхира пригласил этого старого вайшнава. Пожалуйста, прими снова прасад. So the study, he agreed. No? И этот старик, он согласился. And again, Draupadi cooked. И снова Драупади приготовила. Again, he mixed everything together. И снова он смешал все. So Yudhishthira Maharaj asked. И тогда Юдхиштхира Махарадж спросил. Oh, great soul. О великая душа. We have one doubt. У нас есть одно сомнение. Why are you mixing everything together? Почему ты смешиваешь все вместе? Well, it seems to be not proper. Кажется, что это не очень хорошее поведение. And devotee said. Тогда этот преданный сказал. This food, this prasad, cooked by Draupadi. Эта еда, этот прасад был приготовлен Драупади. She have so much love for Krishna. А у нее так много любви к Кришне. So I think I like this preparation. I don't like this preparation. Поэтому я думаю, я могу думать, что я мне нравится это подношение, а другое мне не нравится. And I will be disrespecting Draupadi, devotion, and disrespecting Mahaprasad. И таким образом я проявлю неуважение к преданности к Махапрасаду и к преданности Драупаде. So that I not make discrimination, this is good, this is bad, I mix everything together and take. И для того, чтобы не разделять, это хорошо, это плохо, поэтому я все смешиваю и кушаю. And everyone could understand why he's doing that. И поэтому, и тогда все смогли понять, почему он делает. So again he ate everything, no? И снова он скушал все. And Draupadi and everyone very carefully. И тогда Драупади была очень аккуратна. And each mouthful of he took of prasad, that bell was ringing. И когда он принял этот прасад, тогда колокол зазвонил. So everyone was very happy by this yagya. И все были очень счастливы этой яги. Except Duryodhan. Кроме Дурьодана. He was very unhappy. No? Он был очень несчастлив. When he saw all this. Когда он видел все эти вещи. One who hears these pastimes of Lord Krishna delivering Shishupal become free from all sins. Тот, кто слушает об этих играх, в которых Кришна освобождает Шишупалу, достигнет освобождения от всех. Okay, Dasha, who's the best object of worship? Итак, Даша, кто же является лучшим объектом для поклонения? Кришна. Okay, who should you think about at the time of death? И о ком мы должны думать в момент смерти? So, are you going to start? Можете начать. Okay, any questions from the people? Есть какие-то вопросы от людей? What was the destination of Shishupala finally? Because he'd been cursed to take three births as demon. Он был проклят принять трижды рождение в теле демона. So first birth was Hiranyaksha, Hiranyakasipu. First birth he took birth as Hiranyakasipu. Первое рождение он принял как Хираньякашипу. Second birth was Ravan. Второе рождение было как Равана. And this is his third birth, Шишупала. И это было его третье рождение, Шишупала. Now he finished three births as demon. То right?
То есть сейчас он завершил цепь этих трех рождений в теле демона. So he went back to his original position as the gatekeeper of Vaikuntha. И он вернулся в свое изначальное положение хранителя врат Вайкунтхи. Yes, sir. Как так получилось, что Риша захотел наслаждаться в теле оленя? How it happened that Риша he wanted to enjoy in the body of deer? Because he did not have any house, no? Потому что у него не было дома. He lived in the forest. Он жил в лесу. So how can he have sexual relations with his wife? Поэтому как он мог вступить в отношения со своей женой? Without a house. Не имея дома. Should he just do it in the forest? Что ему нужно было этим заниматься в лесу? Who wants to see that, right? И кто захочет на это смотреть? So he disguised himself as deer. Поэтому он превратился в оленя. Yeah, what? Rishis cannot have children? Ну что, риши не может иметь детей? Так вот вопрос в том, ради детей это все было или для наслаждения? Was it happened just for children or for enjoying? Just for children. Конечно же, для детей. Sex life means children. Сексуальная жизнь означает дети. Otherwise it's illegal. А иначе все это является незаконным. Vyasadev saw great rishi. Vyasadeva такой великий мудрец. But his sons were Pandu, Dhritarashtra. Но его сыновьями были Панду, Дритараштра и Видура. Brahma also great rishi, but we are all his progeny. Kashyap rishi had so many sons. Kashyap rishi. Brahma, он также великий мудрец, но у него его сыновьями являются. All were married, had so many sons, daughters. У него было очень много сыновей, детей. No problem with having children, no. No problem having children. То есть нет проблем в том, чтобы иметь детей. But children should be proper. А дети должны быть правильными. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, if I could have Krishna conscious son, I would have sex thousands of times. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur говорил, что если бы я мог родить сына в сознании, ну, обладающего сознанием Кришны, я бы вступал в половые отношения тысячи раз. Bhaktivinoda Thakur had 11 sons. У Bhaktivinoda Thakura было 11 сыновей. Krishna says in Bhagavad Gita, I'm sex life, which is not devoid of religious principles. Кришна в Бхагавад Гите говорит, что я являюсь сексуальной жизнью, которая не противоречит религиозным принципам. Sex life to have children, there is no fault in that at all. Поэтому сексуальная жизнь ради обретения детей не является незаконной. Understand? Да, я понял. Я просто думал, что он решил наслаждаться в теле. Krishna had thousands of sons. У Кришны были тысячи детей, сыновей. There's no scent of material enjoyment there. No touch of material enjoyment. И в этом нет никакого даже запаха материальных наслаждений. Okay. Anything else? Yes, sir. Как вас зовут? Павел. Нет, Дима. Yes. Что такое ад? Что такое чистилище? Какая разница между ними? И хотелось бы лично ваше мнение услышать, а не то, что было прочитано в Веде. I don't know this word. This is purgatory. What is purgatory? What is hell? What is the difference? And she wants to hear your opinion, but not that information which you took from Vedas. I have no other opinion. Huh? Apart from what's in Veda, what other opinion has any value? Какое может быть ценное мнение, кроме того, которое есть в Ведах? I think. Я думаю. Maybe it's like that. Может быть это так. What's the use of that opinion? Какой смысл в этом мнении? Not factual. То есть это не истина. Speculation. Какие-то спекуляции. Imagination. Воображение. What's the use in such an opinion like that? Поэтому какой смысл в таком мнении? Veda give real opinion. Веды говорят истинное мнение. Give opinion of the Veda, that is proper information. Поэтому если мы принимаем мнение Вед, вот это вот истинная информация. So the question was. Hell is there. Ну есть ад. Keep eating sausage, you'll go to hell, no? То есть если вы будете продолжать кушать сосиски, вы отправитесь в ад. Right? Правда ведь? No. Why not? You're killing animals? Вы же убиваете животных. Just for your taste, for your enjoyment? Лишь ради своего наслаждения. Убивать и... But hell is not eternal. Но ад не является вечным. That much you did sinful activity, that long you go there.
и как много вы совершали греховной деятельности, в зависимости от этого, так надолго вы отправитесь в ад. If you did a lot of bad things, you go for a longer time. Если вы совершали много плохих вещей, тогда на долгое время туда отправитесь. If you did a little bit, you go there for a little bit of time. А если немножечко грешили, тогда отправитесь ненадолго. Dasha mountain. He's saying, what's the difference between the one thing is to kill and the other thing is to eat. There is difference, he's saying. But if it bleeds and has a heart, that's called killing. Meat eating is forbidden. Мясоедение запрещено. It's illegal. Это незаконно. It's unnatural. Это неестественно. If I gave you a кролик, would you eat it? Если я вам дам кролика, вы его съедите? Without cooking it? Не приготовив. Face, fur, everything. То есть съедите его лицо, мех и так далее. Нет. Because it's not natural. You're not your natural food. И это неестественно. It's not natural. Неестественная еда для вас. These are not the teeth of meat eater. Но у нас даже зубы не такие, как у, да? Неподходящие для этого зубы. Can dog do this with his jaw? No. Может ли собака сделать? Челюстью вот так делать может? Can a lion chew? Can a lion grind his food? Лев, он может вот так вот жевать пищу? Only vegetarian animals can grind. Только те живые существа, которые являются вегетарианцами по природе, они могут вот так пересирать пищу. Only vegetarian animals sweat through the skin. Живые существа вегетарианцы могут потеть через кожу. Right? All meat eating it. А все мясоеды, они вот так вот. And all vegetarian animals sweat through the skin. А все живые существа вегетарианцы, они потеют через кожу. Right? Правильно ведь? All vegetarian animals drink water like this. Все живые существа, вегетарианцы пьют воду вот так. All meat eaters. А все мясоеды вот так лижут. You do not have the teeth or the nails of a meat eater. У вас даже нет ни зубов, ни когтей мясоеда. Right? Правильно? Да. If there's a small child, I give them a кролик and give them an apple. Если будет маленький ребенок, я дам ему кролика и яблоко. Which one will I eat? Что же он съест? Apple. So, we are not meant to be meat eaters. Поэтому мы не созданы быть мясоедами. Human beings should have qualities like mercy, compassion. У человеческих живых существ должны быть такие качества, как милость, сострадание. If you break those laws, you will have to suffer. А если вы идете против этих законов, тогда вам придется страдать. Okay. A vegetarian? Vegetarianism? Yes or no? Yes or no? That means no. No, it means that. Become full vegetarian. Станьте полностью вегетарианцем. They are all doing. Все вот эти люди следуют. You can do also. Вы также можете. Okay, talk to the devotees. Поговорите с преданными. It's quite easy. It will be the best thing you've done. И это будет лучшее, что вы сделаете. Your life will become full of happiness. И тогда ваша жизнь исполнится счастьем. Anything else? Что-то еще? Все? That's all. Okay. Anything else? С чего начать? What should we start from? What do you mean? To practice? Чтобы практиковать? You start chanting these names. Начните воспевать эти святые имена. Think of Krishna. Думайте о Кришне. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Always remember Krishna, never forget him. Постоянно помните о Кришне, никогда не забывайте. Okay, start from there. Начните вот с этого. Who brought you here? Кто вас привел? Ишода. That's your mother. Yes, he already told you. No, she didn't. Okay, good. Then just be like your mother. Так поэтому будьте просто как ваша мама. Be vegetarian. Будьте вегетарианцем. Start to chant these names. Начните воспевать имена. Try to be with the devotees, hear about Krishna. Пытайтесь быть преданными, слушайте Кришне. Serve. Служите как-то. Come to Vrindavan. Приезжайте в Вриндаван. Okay. Start. Начните. Did you take any book? Вы взяли какие-то книжки уже? У нас есть все книги. They have all books. Start to read. Начните читать.
Okay. Anything else? Что-то еще? Чело, мальчик. How long? Minutes. And I tell you to stop there. Why are you such a businessman?